штормовый вечер, когда большинство людей искали укрытие от дождя, Брейден помогал пожилой женщине, пытаясь провести ее по скользким тротуарам своего пригородного района. Этот, казалось бы, простой акт доброты быстро обернулся кошмаром для подростка. Всего через несколько часов после того, как он безопасно проводил ее домой, к нему пришли полицейские с обвинениями, выдвинутыми той самой женщиной, которой он помог. В тот день Брейден вовсе не собирался совершать геройств. Он просто возвращался из магазина, когда заметил пожилую женщину, ее хрупкая фигура бороться с порывами дождевого ветра. Говоря, что ему не нужно терять время, он предложил ей свою руку и осторожно проводил ее по скользкому тротуару. В тот момент это казалось лишь добрым поступком, но ничто не могло подготовить его к тому, какое большое влияние это окажет на его жизнь. Женщина, представившаяся как миссис Уитлок, жила одна в старом доме. Его стены были покрыты фотографиями людей, которых, очевидно, давно не было в живых. «Спасибо, милый», — сказала она. Ее голос дрожал от старости, когда они дошли до ее порога. Брейден, понимая, что сделал что-то хорошее, улыбнулся и заверил ее, что рад помочь. После этого он начал свой путь обратно домой. Часы спустя его мир перевернулся. Резкий звон дверного звонка раздался в доме, нарушая тишину вечернего покоя. Мама Брейдена открыла дверь и увидела двоих полицейских в форме. Брейден, подслушав свое имя, вышел на улицу. Сердце забилось быстрее. «Брейден Фостер?» — спросил один из офицеров. Брейден кивнул. «Вас обвиняют в краже и жестоком обращении с пожилой женщиной, миссис Элеонор Уитлок», — продолжил офицер, внимательно наблюдая за его реакцией. Челюсть Брейдена отвисла от недоумения. «Но я просто проводил ее домой», — возразил он. Полицейские не выглядели убежденными. «Нам нужно, чтобы вы пришли с нами и формально обсудили эти обвинения», — сказал другой офицер. «Давайте отведем вас на станцию, чтобы вы могли дать официальное заявление». Смешанные чувства страха и замешательства бурлили в животе Брейдена, когда он посмотрел на свою маму, которая была в шоке. На допросе в полицейском участке он описывал свою версию событий детективу, который делал заметки, не поднимая глаз. «Миссис Уитлок утверждает, что после вашего визита пропала ценная вещь», произнес детектив с весом в голосе. Фрустрация Брейдена нарастала. «Я даже не заходил к ней», настаивал он, не понимая, как это могло произойти. Но детектив только кивнул, подталкивая его продолжать. После того, как Брейден дал полиции свое официальное заявление, его отпустили. Вернувшись домой, он не смог уснуть, размышляя о том, что произошло. Убеждаясь, что все это бы неправда, Брейден начал искать в интернете информацию о миссис Уитлок. Его поиски не принесли результатов, пока он не наткнулся на некролог мужчины с такой же фамилией, который был известным бизнесменом в их городе. Возможное родство с такой значимой фигурой интриговало Брейдена. На следующий день в школе он мучился с мыслями о происходящем. Беспокойство оседало в его душе. Его ум продолжал вновь и вновь прокручивать события минувшего дня, и во время обеда он не удержался от того, чтобы не поделиться своими переживаниями с подругой Дженной. «Ты должен вернуться туда», — сказала она, подбадривая его. «Может, ты найдешь что-то, что сможет оправдать твое имя». Несмотря на свою неохоту и страх, Брейден почувствовал, что это может быть единственным выходом. По дороге к дому миссис Уитлок, отрабатывая в голове слова, которые он намеревался ей сказать, Брейден заметил, что дом с каждым новым шагом выглядел иначе. Теперь при дневном свете все казалось менее угрожающе, но тайна все равно сохранялась. Подходя к входной двери, он заметил множество садовых гномов, которые, казалось, смотрели прямо на него. Кажется, они наблюдали, когда он пытался добраться до двери. Он постучал, сердце колотилось от волнения, и он чувствовал себя неуверенно. Никакого ответа. «Миссис Уитлок!» — крикнул он, но дом оставался молчаливым. Заглядывая через окно, Брейден заметил мебель, накрытую простынями, как будто давно никого не было. Тревога росла. Действительно ли миссис Уитлок
жила здесь. Или его подставили с самого начала. Он вышел на улицу, чтобы набрать номер Дженны. «Ты не поверишь», — сказал он ей, отдыхая на скамейке. «Это все пустое, абсолютно тихо, как будто там никто не жил годами». Пауза между ними была насыщенной эмоциями. «Брейден, тебе нужно все рассказать полиции», — настаивала Дженна, стараясь поддержать его. «Нужно выяснить, что это все значит». На следующий день Брейден снова отправился в полицейский участок, подготовившись к разговору. Он рассказал детективу все снова, излагая все свои наблюдения о пустом доме. Я повторяю, дом выглядел заброшенным. Никаких признаков жизни, мебель накрыта простынями, сказал он, пытаясь создать точную картину. Офицер внимательно слушал его. Брейден продолжал, надеясь, что его слова принесут просветление. Когда я проводил миссис Уитлок, дом выглядел совсем иначе, как будто в нем кто-то жил и был на месте. Однако детектив выглядел скептически. «Нам нужны дополнительные доказательства для дальнейших действий», произнес он, оставив Брейдена в неведении. Забираясь домой, Брейден снова чувствовал себя потерянным. Куда еще можно было идти? Почему все это происходит с ним? Вечером он снова поговорил с Дженной, поделившись своим беспокойством. «Мы должны больше узнать о ней», — предложила она. «Может быть, в ее истории есть что-то, что поможет очистить твое имя». С новым планом они с Дженной в следующую пятницу вернулись в архивы, чтобы попытаться выяснить больше о семье Уитлок. Брейден чувствовал, что обязательство к выяснению правды обрастало с каждой минутой. Они с Дженной исследовали старые газеты, искали любую информацию о миссис Уитлок и ее семье. Каждая строчка, каждый факт мог дать им ключ к разгадке этой запутанной ситуации. Вдруг Дженна воскликнула. «Смотри!» Она указала на заметку в старом журнале. Она закричала от радости. «Здесь говорится о каком-то старом скандале, связанном с наследством!» Брейден подошел ближе. Его сердце забило быстрее, когда он начал читать содержание заметки. Оказывается, ранее в семье Уитлоков была громкая ссора вокруг наследства, которое привело к разрыву отношений и недоверию. «Возможно, это то, что произошло», — высказала Дженна свои мысли вслух. «Может, это и есть причина для того обвинения?» Брейден задумался. Это открытие могло все объяснить. Они внимательно читали каждую страницу, пытаясь собрать информацию для следующего шага. К этому моменту, обдумывая все собранные улики, Брейден и Дженна решили, что им нужно вновь встретиться с миссис Уитлок. Они хотели обсудить ее утверждения и расспросить о недостающих кусках головоломки. Однажды вечером они неуверенно постучали в дверь ее дома. Ответ был безмолвным. Ожидания их пробирали. «Если она не ответит на этот раз», — пробормотала Дженна, — «я не знаю, что делать». Брейден вздохнул и снова постучал, но вновь не получил ответа. «Может быть, нам стоит поговорить с соседями?» — предложила она, искренне настраиваясь на поиски в этом доме. «Может, кто-то запомнил, что происходило здесь?» Брейден согласился, и они направились возвращаться к полицейскому участку, чтобы изучить, как подойти к поиску соседей. Вернувшись в полицейский участок, они спросили, есть ли какие-либо записи или показания от соседей, чтобы понять динамику событий, произошедших вокруг миссис Уитлок. К сожалению, информация не была столь доступна, как им хотелось. Ночью, размышляя о проблемах, Брейден сел за свой компьютер и продолжил искать. Интуиция подсказывала ему, что что-то не так. Он рефлексировал на всю ситуацию и задумался о том, как это все повлияло на него. Дни шли, а они все искали правду. Дженна активно помогала ему, опрашивая людей в округе. Она делала записи и собирала примеры любых упоминаний о миссис Уитлок, ее семье и возможных причинах спора. С каждой новой подсказкой приходило больше вопросов. Брейден хотел выяснить, действительно ли он был подставлен. Мысль о том, что его подставили ради старого скандала, его дружбы, не оставляла его ум.
Однажды вечером, когда они вновь сидели вместе, получив очередную информацию, Дженна вдруг сказала: «Что если миссис Уитлок на самом деле замешана во всех этих событиях? Может быть, она просто использовала тебя?» Брейден вздрогнул от этой мысли, однако он не хотел верить, что это возможно. На следующем дне захватывающие и тревожные события продолжали развиваться. Брейден и Дженна решили, что им нужно вернуться к дому миссис Уитлок и задать ей все эти вопросы. Таким образом, они вновь отправились к ее дому. По пути они обсуждали, как подстроить разговор так, чтобы выяснить правду. Когда они снова подошли к двери, их сердца колотились. Брейден постучал, и на этот раз дверь все-таки открылась. Миссис Уитлок, выглядевшая обеспокоенно, выслушала их с недоумением. «Что же это за снова?» — спросила она. Брейден собрал все свои силы и объяснил свои соображения, вопросы и все новые улики, которые они нашли. Он пытался быть максимально тактичным, но его голос дрожал от волнения. Миссис Уитлок выслушала, ее взгляд становился все более напряженным. «Я ничего не знаю о вашем расследовании, и откуда вы все это берете?» Простонала она, ее голос дрожал от эмоций. Брейден почувствовал, как ее глаза полны слез. «Но почему же вы меня обвиняете? Я просто помогал вам», — сказал он с растерянностью. Восприятие своих добрых намерений, превращенных в обвинения, повергало его в состояние неуверенности. Наконец, после долгого напряженного молчания, миссис Уитлок объяснила, что действительно может быть кто-то, кто хочет ее подставить. «Я не хотела, чтобы это все так обернулось, но у меня была старая ссора с родственниками», — призналась она. В ее голосе послышались духи прошлого, и она рассказала о сложных отношениях в своей жизни. С каждой минутой Брейден понимал, что мир, который представляет милая миссис Уитлок, был полон тени. В конце концов, они вместе решили, что им нужно объединиться и продолжить искать правду. Проблемы, пережитые в прошлом, не должны быть помехой для понимания настоящего. Брейден, его мама и Дженна оказались вместе в неведении, но теперь с немного большей ясностью по поводу своих действий. Исследуя странные повороты жизни и запутанные интриги, они знали, что это не конец пути, а начало большого приключения. Но вот однажды ему пришло письмо. Когда Брейден прочел его, то тут же поехал по адресу из этого письма. По прибытии их встретило впечатляющее зрелище. Открытые ворота, ведущие к длинному, извивающемуся подъезду, окруженному древними деревьями. Особняк возвышался на расстоянии, величественный и несколько зловещий. Брейден проехал через ворота, его руки крепче сжались на руле, когда они приближались к этому величественному дому. Гравий мягко хрустел под шинами машины. Когда они остановились у величественного входа в особняк, перед ними стоял человек. Его поза была жесткой и формальной. Его присутствие усиливало их ожидание и любопытство по поводу того, что их ждет. Костюм мужчины был безупречно сшит, и он смотрел на них с спокойным и взвешенным взглядом. Брейден остановил машину, его сердце колотилось от напряжения возможной встречи. Когда Брейден вышел из машины, к ним подошел лакей. «Добро пожаловать, я Альфред», — представился он с вежливым кивком. Доброжелательность Альфреда была спокойной и собранной, добавляя формальности их прибытию. Он показал им следовать за ним, уверенно ведя в особняк, что говорило о многих годах службы. Альфред провел их через роскошные коридоры особняка в уютную гостиную, где их ждала миссис Уитлок и пожилой мужчина. Комната была элегантно меблирована, и воздух был наполнен ожиданием. Миссис Уитлок выглядела гораздо более уверенной, чем при их последней встрече. Тепло поприветствовало их. Пожилой мужчина тихо стоял рядом с ней, внимательно наблюдая за Брейденом. Как только все сели, пожилой мужчина cleared his throat and began to speak. «Брейден, мы узнали, что ты дальний родственник покойного мистера Уитлока», — сообщил он. Его голос был уверенным, но добрым. Брейден слушал, удивленный этой неожиданной связью с семьей Уитлоков. Его ум лихорадочно пытался сложить плюсы.
Миссис Уитлок затем продолжила беседу. «Я была попрошена дорогим другом мистера Уитлока, чтобы оценить твой характер деликатно», — объяснила она. «Покойный мистер Уитлок хотел, чтобы его состояние досталось члену семьи, который не только нуждается в помощи, но и кто использует его, чтобы сделать разницу». Ее тон был искренним. Ее глаза искали у Брейдена понимание и, возможно, одобрение. «Ты имеешь возможность унаследовать состояние Уитлоков», продолжил пожилой мужчина, «при условии, что ты пообещаешь использовать его благотворительно». Брейден ощутил прилив как волнения, так и ответственности. Он посмотрел на свою маму и Дженну, которые были также поражены. Так одно хорошее действие изменило жизнь этого парня навсегда. Дорогие друзья, если вам понравилось наше видео, то поставьте лайк и подпишитесь на канал. До свидания.